Не касайся меня и моей руки. Ты лишь тень за моей спиной. Я встречала закат у соленой реки. И река говорила со мной. О покое в душе по прошествии лет, что сумела я отыскать. Не хватайся за тех, кого рядом нет. Так меня научила мать. Хорошо у воды говорить о воде, мне поведал один мудрец. Следуй только за сердцем к своей звезде. Так меня научил отец. Солнце падало в воду, лаская взгляд. Мои мысли летели ввысь. Не стоять и не ждать, не смотреть назад. Так меня научила жизнь. Посижу до темна и пойду домой. Буду слушать свои шаги. Грусть покинет тебя вместе с этой зимой. Так поведал мне шорох реки.